дорогие, добрый день, Дарик Халчин, с вами снова Лейла, и вы на канале Как-то так у Лейлы. Ну и мой петушок, конечно, как всегда. Друзья, у меня сегодня какой-то день сюрпризов. Приехали дочка с внуком и позвонили с почты, мне сказали, что мне посылка. Я никакую посылку не ждала, но оказалось, что это посылка от моей подруги, с которой мы уже дружим больше года, онлайн-подруги. И познакомились мы на просторах Ютуба, друзья. Она тоже блогер. Я как-то о ней вам говорила, что мы практически каждый день с ней сговариваемся, созваниваемся, переписываемся, общаемся, помогаем друг другу. В любую минуту Ира тоже мне помогает. Если у меня какая-то депрессия или апатия, или я что-то не хочу, или снимать. Ну, короче, все, что у меня происходит, знает она. И всегда меня так вот хорошенечко подбадривает и ругает иногда, чтобы нет, вы не имеете права опускать руки. Ну и то же самое делаю я ей. Короче, мы друг друга мотивируем, мы общаемся. И, друзья, я поставлю после этого ее ролик. Но это ничего не спланировано. Клянусь вам, честно признаюсь, я не знала. И то, что она посылку прислала, не знала. Ни о чем об этом не знала. Но все-таки раз пришла посылка, и я тоже вам вообще не люблю клясться, конечно, не знаю, что в этой посылке. Но все-таки сделаю для нее рекламу, раз она мне сделала такой приз. Я попрошу ее, чтобы она мне прислала свой рекламный ролик, я его вставлю. У нее на канале, друзья, очень интересно, много интересного. Она вообще-то косметолог, профессиональный косметолог. Она и мне много рецептов давала по уходу за кожей, но я лентяйка, я этого просто не выполняю. Она прекрасная мама, она прекрасная хозяйка. У нее очень много на канале разных рецептов. Все, что вы... В принципе, что бы я хотела сказать, не знаю, выключай. И, друзья, на канале у Ирины вы можете много интересного найти. Действительно, очень интересный канал. Не из-за того, что она моя подруга. Зайдите, посмотрите, подпишитесь, поддержите ее лайком, комментарием. И если вам понравится, действительно, подпишитесь и скажите, что вы от меня. Действительно, это не запланированная реклама. Я ее когда-то рекламировала, но это действительно спонтанно. Сейчас мы откроем и посмотрим. У нее очень много интересных рецептов. Она вот прямо вот, ну, девочка-чистюля, аккуратная, держит всегда форму. В общем, у нее многому можно научиться. Канал ее называется «Берегиня своего очага». Я буквально сейчас позвоню и скажу, чтобы она прислала мне все-таки свой рекламный ролик. У меня его нету. Ссылку на ее канал я оставлю в описании и закреплю в комментариях. И мне будет очень приятно, если вы зайдете и будете смотреть ее. Потому что, ну, действительно, я ее рекламирую от души. Ну и сейчас посмотрим, что в нашей посылке. Да, Ирина живет в Казахстане, друзья. Посылка пришла из Казахстана, как видите, вот. Они не видят, вот, теперь видят. Ну вот. Так. Ну, Ирина, я тебе сделаю. Даже написано все. Так, дорогая моя Лила, примите от меня благодарность. Спасибо большое за поддержку, за заботу и внимание, которое вы мне оказываете. Дай Всевышний огромного счастья и здоровья. И пусть ваша жизнь и жизнь ваших близких будет такая же сладкая, как и мои подарки. С уважением, берегиня своего очага. Вот так вот. Ну, спасибо тебе, Ирочка, все-таки большое. Пока я не знаю даже, что здесь. Так, здесь каждый подарочек подписан. Это Аишеньки. Наушники. Теплые. Как раз сегодня Аишка приедет. Ой. Покажи ниже. Вот такие наушники. Так. Мухаммеду. Это Мухаммеду, малышу написано. Вот такая шапочка. Как раз Матина говорила, что у Мухаммеда шапочка маленькая. Такие вот пинеточки, красавчики такие. Варежки. Вот такие варежки. Красота, милота. Спасибо.
Держи. Вы можете разговаривать, что вы как немые. Так, платок написано моей дорогой Лейле. Так. Цвет красивый, мне нравится уже. Сиреневый мне очень к лицу. Показываешь нормально? Да. Так, вот бы сейчас Расула показать, которая одела эти наушники. Ира, спасибо большое-большое. Платок действительно красивый. Так, идем дальше. Мне интересно. Так, такой же платок в Мадине, но я его не буду, девочки, распаковывать. Ира, как видите, аккуратистка. Все, видите, подписано, все четко. Так, точно так же подарок Танзиле. Да. И тебя не забыли, держи. Ну и, видимо, казахские сладости, друзья. Мне можно. Сладости. Так, шоколады вот такие вот Казахстан. А вообще-то казахстанские сладости, говорят, очень вкусные конфеты шоколадные. Так, вот такие шоколадки. Как раз самое главное, они попались как раз сегодня у меня старшего сына день рождения, друзья. И Танзила с Расулом поэтому приехали. И скоро приедет Мадина с детьми. Сестрички хотят устроить такой праздник сыну, брату своему. Вот такие вот шоколадки. Я тебя убью, Расул. Я оговорилась, а он смеется. Так. Мелодия теперь шоколад. Тоже, это все казахстанские шоколады, друзья. Как раз сегодня к столу. Как будто бы ты знала. Мармелад. Вот это вот мои любимые мармелад. Это и я, и мама мы обожаем. Так что одна будет мамина коробка, одна будет моя. Тебе мармелад не надо, шоколадки тебе дадим, Танзила. Так, вот такие вот вафли. Это деньги, да? Вот такая вот казахстанская шоколадка. Попробуем наши шоколады. И каждый разбирает себе. И вот такие вот килограммовые тоже казахстанские шоколады, конфеты, карамель. Ну, огромное тебе спасибо, Ира. Друзья, действительно, зайдите к ней на канал, посмотрите. Может, действительно вас заинтересует. Мне ее канал очень интересный, если честно. Я многому чему у нее учусь. И по готовке, и по всему. И вообще, как человек, Ира просто вот, ну, мне не передать словами, действительно, очень хороший человек. Мы не то, что практически, мы действительно каждый день, если в день хотя бы один раз мы с ней не переговоримся, считайте, что у нас у обеих день потерян. Она мне даже позавчера, по-моему, писала, Лейла, говорит, я, говорит, не знала, что-то мне, что-то не хватает, а потом вспомнила, я же с Лейлой не общалась. Вот такие вот у нас дружеские отношения, друзья. Так что поддержите мою подругу. Здравствуйте, меня зовут Ирина, я из Казахстана, город Алматы. На YouTube я веду свой канал. Моя сестра, шеф-повар, научила меня профессиональным фишкам на кухне, с чем я с вами с удовольствием буду делиться. А еще я люблю делать заморозки и заготовки на зиму. Так как я профессиональный косметолог, научу вас, как правильно ухаживать за лицом. Мы будем делать сезонные маски, а также, конечно же, массажи. У нас частный дом. Я люблю выращивать овощи, цветы в своей теплице. Так как канал у меня семейный, я буду показывать вам покупки, распаковки, дни рождения и очень много интересного. У нас 2 взрослых, дочерей и сыночек. Заходите на мой канал, подписывайтесь. Я вам всем буду очень-очень рада. А дальше будет распаковка, что уже привезла мне моя дочка. Косынь, да, нет? Мы уже косынку одела, Ирина, но не хочет показываться. Давай покажем, как тебе косынка идет. Мое платье одела, но не хочет она, короче, ладно. А я потом попозже с Мадиной покажу, как нам идут косынки. Так, друзья, и нежданчиком сегодня приехали. Внучок, иди сюда. Не покажется все равно. Танзила и внук, короче говоря, мой. И сегодня она приехала ко мне с сумочками. Я говорю, давай я покажу, что ты привезла. Я даже не знаю, что она привезла. Подай нож. Что тут у тебя? Сегодня хочет нам тут кое-что приготовить. Тортик хочет приготовить. Я разрежу вот так вот. Так. Яйцо. У меня что-то куры не несутся, друзья. Не знаю, что такое. 20 с лишним кур.
То одна, то две, максимум 3 курицы несутся. Так, что тут у тебя? Помидоры с огурчиками. Сыр. А это что? На Цезарь. А, специальная, да? Курочка. О. Грибочки. Даже с приправой. У меня же много приправ. Что ты принесла? Перец чесночный, перец для рыбы. Майонезиков принесла. Еще сыр. Это сыр Масло или масло? для торта. Масло. А, сливочное масло. Так, орехи. Так, мексиканские лепешки тортильи. А что ты с ними сделал? Не знаю, сама купила, лежали. Так, сметанку. Это для тортика, да? Паприки 2. А, смотри. Так, зеленушка. Все, не брать. Так, сгущенка. Еще сгущенка. Пекинская капуста. Это для торта надо. Лимон. Для меня надо. И самое мое любимое. Это семга же? И вот таких вот хорошеньких 2 стейка семги, друзья. Я обожаю семгу. Но она в последнее время не по карману нам. Ну все. Можете переставить их куда хотела. Я хотела с вами тоже показать, что она принесла. Не хлюпай своим соком. И 1 орех. А? Нет, и много. И 1 орех. Нет, она ореха много принесла. Все. Так, друзья, ну и вот Танзила решила сделать нам ореховый торт, потому что ореховый торт – любимый торт ее брата. И причем, по-моему, и брат у нее любимый, старший. Ну давай, что ты теперь будешь сама озвучивать? Я буду озвучивать, а? Ну давай озвучивай. 8 яиц, Угу. 2 стакана сахара, 2 стакана орехов, 2 стакана сметаны, 1 стакан сливочного масла. Обязательно растопить. Ага. И примерно 2,5 или 3 стакана муки. Ага, все. Орех ты Да. каталкой раскатала, короче Сперва говоря. 8 яиц и сахар хорошо взбиваем до прям белой пены. Ну давай, сбивай. Яйца желательно при комнатной температуре. Я сюда не поставила уксус и соду гашеную. Погасить. Ну ничего, когда будешь делать, скажем. Всё. Давай, включай. Вот так вот, друзья, сбился у нее, сбилось тесто, наверное, да? Ну вот. Все. Сейчас осторожно. Она здесь не приглашается у нас. Все, она уже готова уже? Да, все. Больше. Сюда перельем. Ну, торт пышнее получается. Ты одним коржом его будешь? Нет, Или 2 коржа? Да. Здесь много теста, на 8 яиц. Так, потом добавляем сметану 2 стакана. Масло. Орехи. Взбиваем в одну сторону. Взбиваем и перемешиваем. Перемешиваем. Так, это ты погасила Да, соду? 2 чайные ложки соды и 1 столовую ложку 9% уксуса. Уксуса, ага. Ну, вообще-то торт можно в описании напишем, если что. Хотя всегда забываю писать в описании. Дело в том, что, друзья, у меня в описании все это делает Ибрагим, и я забываю ему сказать это. Вообще тесто должно быть как на оладушке. Просто вы всегда спрашивают они тебе, поэтому я специально взвесила сколько. Но я думаю, Не взвесила, а измерила в не стаканах, да? измеряем. Надо было взвесить муку вообще-то, было бы намного лучше. Ну это примерно 3 стакана. Ровно 3 стакана. Стаканы 150 граммовые, Да. да? Граненый стакан. Все как раз вот 3 стакана. Все. Не распыляй муку.
Так, и вот так вот приготовила ты форму. Смазывать же ее не будешь? Нет. Не прилипает же? Я не знаю. Давай чуть-чуть По-моему, и не смажем. надо смазывать. Бисмилля. И половина теста ты сюда выливаешь, да? Только у меня моя плита не показывает температуру. При какой нет, да? температуре ты выпекаешь? 180. На сколько минут примерно? Примерно на 20 минут. Ну, я Ну, кто спичкой хочет же проверяю. какао, может туда добавить. Да. Но мы не любим с какао. Ты же не любишь какао. Все. Слушай, этот петух вообще собирается весь день, всю ночь петь. И все, в духовку. Так, это жарится курочка для... Как его? Для Цезаря. Тут жарятся грибочки для по-французски. Тут Танзила делает мясо по-французски. Под танзилями по-ингушски. Вообще-то мясо по-французски делается из отбивного мяса. Но это такой ускоренный вариант, друзья. Танзила его делает так быстро. А мальчики мои любят это. Джабраева. Ну, особенно, да. Второй сын Джабраил любит вот это вот мясо Я по-французски. сейчас сюда добавила лук специально, сверху не будем лук ложить. А, хорошо. А, ты его в блендере Да. крупновато Да. как его измельчила. Так, ну и вот Танзила делает мясо по-французски свое. Вот так вот. Лепешка примерно 80 грамм. А по этому рецепту же, я же, помнишь, делала, девочки мне писали, что делали, получилось, им очень понравилось. Ну, тут не получится, в принципе, нечего, Да. конечно. Очень легкий рецептик. Получилось. Потому что у меня из-за ремонта плита стоит не на месте, поэтому получилось вот так вот с катом. Так он получился. Да, так ничего, нормально. А низкий Просто получился, у потому нас что я такой больше- долгий ремонт идет, что и печка не на месте, и свои агрегаты здесь никогда нормально найти не могу. Не то, что агрегаты тут. Все раскидано по кухне. И каждый раз ругаю сына, когда что-то не нахожу. Так, обжаренных грибов оказалось мало. Я распечатала банку. Вкуснее. Вкуснее с обжаренными? Это мне. А, обжаренные тебе, да? Это вам. Это мне и Багайд. Не, Багайд не Багаудин. любит, по-моему. Это Джабаев любит. А это уже из баночки, да? Вы можете лук положить туда, на лепешки, тонко нарезанный. А, вот сюда на мясо Да. можно положить нарезанный лук. Но из-за того, что она в фарш добавила слишком грубо нашинкованный лук, она его не стала ложить. У нас Джабаев любитель. Называют Джабраил и Бакаудин, а не кличками. Помидор. Они уменьшительно ласкательными, они уже Помидор тоже взрослые. как хотите, я так люблю. Можно кубиком. Да. У нас на работе кубиком мы клали. Получалось пышнее. Это я люблю много сыра, поэтому Сыр моцарелла, девочки, можно и... написано, Так. почему сыр так покладу. Ну, чтобы Можно побольше это- сыра было. Можно на терке натереть. А можно просто голландский положить. Так, сейчас она будет делать что, буррито или как оно называется? знаю. Сама не знает, короче, что она делает. Но из тех лавашей, которые она принесла, будет заворачивать, короче, здесь у нее фасоль, огурцы свежие, лук красный и пекинская капуста. Что еще туда будет? Майонез не нужен разве? На лепешку сниму чуть-чуть. Посмотрим сейчас, что получится. Вкусно, нет? Jeszcze zjechać, aż ty i co to do майонез? Ну да, это Тодом. А, Каплю, говорит, майонеза. Большая у тебя капля, конечно, Танзила. это
На пробу. Нет, ну хоть на что ты называешь капли майонеза, по-моему, больше столовой ложки там майонеза. Посмотрим. Я люблю тебя экспериментировать. Ну, конечно. Так, подожди. Что? С другой стороны как-то сделал? Или я с другой стороны стану? Не, просто из-за чашки бывает не видно, что ты там делаешь. Ну, в принципе, это типа шаурмы, да? И вот ты знаешь, как заворачивают? Нет, Конвер- так, нет. Знаешь, как? Ну, как это, как конвертик называется. Ну, Ну, ты положишь. разница, она сказала. Мы как-то в Владикавказе ели, мне понравилось. Сестра двоюродная. Так, и вот на такой гриль-сковороде мы ее разогреваем. Вот так вот в разрезе получается. Не знаю, как на вкус, сейчас попробую. Ну вот, тортик танзилин готов. Друзья, не стала снимать весь процесс. У нас тут черти что происходит. И туда, и сюда бегаем. Дети еще не приехали. Это типа украшение, орехи у нее, да, тут лежат? Так, что ты сейчас собираешься делать? А ты уже собрала салат, что ли? Почти. А что без меня? Так, ну, помидорчики, конечно, было бы хорошо черри. Но можно было бы, наверное, ну ладно, мясо отходить в длинную полосочку. Нет. Так, короче, Цезарь. Что тут у тебя? Пекинская капуста. Соус для Цезаря специальный такой у нее. Ну ты не купила. любишь его. Нет, я люблю делать соус для Цезаря сама. Сметана, майонез, чесночок немножко, чесночный перец. Бывает очень вкусно. В кафе, когда я готовила, нравилось всем. Вот этот вот готовый твой соус я не люблю. Помидорчики, друзья, и вот такие вот сухарики. Сухарики можно сделать и дома. Но мы сегодня не стали их делать. Думаю, зачем так много? Я хочу. Ну, друзья, лучше сухари просто съешь. Так, а зелень? Зелень не надо. Сыр, мама, какой зелень? Зелень немножко. Сейчас Сыр. покажу. А ты натерла сыр, нет еще? Ну и вот так вот сверху на мелкой терке натирается сыр. Ну вот, друзья, наконец-то мы сели за стол, ждали 3 часа Мадину нашу. Позвонили, где ты? Все, я уже одеваю детей, через 10 минут буду. Ее 10 минут ровно 2,5 часа. У нас и еда уже замерзла, и мы уже сами кушать расхотели практически. Поругали ее хорошенечко. Да. Мы в косынках отъели. Пестик. Пестик. Аиша. В пору. Аиша. И шоколадки всем Привет, понравились. да? Большое спасибо Ирине, короче, друзья. Ну вот все, что мы тут наготовили. Сегодня очень мало, конечно, как всегда. Как я уже говорила, скромненький стол. Но самое главное, именинник наш любит ореховый торт. Он вроде бы у Танзилы получился. Аишка, вкусно? Вкусно, Лея? Ой, так вкусно? Что за Хозяишка, вкусно? Да, все. На русском теперь, чтобы все поняли. Дай Бог, чтобы он был живой, здоровый, нормальный, как сейчас. Дверь закрой. С днем рождения тебя. Дай Бог, чтобы все было благополучно. Так, друзья, Танзила уехала рано утром еще. У нее был на сегодня заказ. А я тоже поспешила. У меня тоже был заказ. Надо было отдать его к 10 часам. Но уже, ну, хотя бы 9:30 я должна была, чтобы его сделать. Я сделала его. Не стала снимать, думала, не успею, потому что, сами знаете, у меня, Мадина ушла на работу, я вам не сказала. А Аишка и Мухаммед со мной. Мы тут с Аишкой. Есть котлетку? Сейчас мама пожарит. Сейчас пожарит. Мы это отправим, а тебе пожарим. Хорошо?
Хорошо? Тимом красавица. Так, друзья, значит, все. С таксистом договорилась. Скоро будет. Сейчас закрою это все и отправлю. Вот такие вот дела у меня с утра, друзья. К сожалению, если бы я знала, что так спокойно могу все это сделать, я бы и поснимала. Но ничего такого нет. Вы это все видели, как все это делается. Ну, я думаю, у меня заказы еще будут. Так что будем еще потихонечку делать. А тетяишка с бутылочкой балуется, да? Мухаммед наш заснул, мамка наша на работе. А мы сейчас не будем мыть посуду. Будем мыть посуду? Не будем. Не будешь мыть посуду? Не будешь бабушке помогать? Хайерзал? А привет, Яндастах. А ну-ка давай привет скажи всем. Не хочешь? Ах ты. Хаал, привет. Тогда все, бабушка уйдет. Я себе другую девочку приведу, хорошую. Ой, привет, привет. Нет, ты привет скажи. Ты посмотри-ка мне. Привет. И хочет сказать, и не говорит. Алича. Так. Вот, умничка ты, мамина, умничка. Так, ну вот, друзья, такси отправила. И вы знаете, перенервничала с этим таксистом. Ровно 40 минут я ждала, пока подъедет этот таксист. Прям мне даже было неудобно от подписчицы. На все, говорит, Кантышева одна моя машина, говорит, выделена. Я этого вообще не слышала, чтобы прям вот какую-то машину выделяли. Ну, короче, нервы у меня потрепал сегодня. Вот такие вот дела. Смотрите, у нас тепло уже. Как-то, знаете, после недели такого вот пасмурных таких дней. Вчера было, правда, тоже вот так же красиво, тепло, солнечно. И сегодня вот такой же солнечный день. Мои дорогие, действительно, настроение поднимается все-таки, когда солнышко. Хотя мы и говорим, у природы нет плохой погоды. Но все-таки, когда солнце, все равно автоматически поднимается настроение, что-то хочется делать и по дому, и что-то. Вот так вот, друзья. Ну все, на этом, наверное. Вчера, правда, вот сами видите, у нас с Танзилой не очень-то получилось что-то и поснимать, и приготовить. У нас были планы с ней грандиозные. Мы хотели несколько блюд снять, но не получилось. Так, немножечко форс-мажор у нас вышел. И на стол мы просто пожарили курочку и сделали вот это вот ее мясо по-французски. И все, даже не снимали мясо по-французски, забыли. Тортик этот. Но все это вы видели, в принципе. Готовое мясо по-французски мы даже, по-моему, не сняли. Друзья, пришла на улицу, отправила посылку, посылку, по идее. Отправила таксиста, зашла. Смотрю, тут Аишка плачет. Оказывается, ее петух немножко как бы клюнул. Ну, драчун, оказывается, и на меня как накинулся. Ну, сейчас Аишку приведу, еле успокоила ее, уже смеется. И продемонстрируем мы свои наушники, которые нам подарила Ира. И, друзья, вчера действительно у нас с Танзилой не получилось как-то снять, как мы хотели. Действительно, мы хотели и несколько блюд, как я говорю, сделать. Ну, ничего, Танзила тоже еще приедет. И все у нас по воле Всевышнего будет. Ну вот, как-то так. Не всегда получается, что мы хотим и по жизни, и вообще. А сейчас мы будем снимать Аишку, да, с наушниками. Иди сюда, Аиша. А вот и Аишка в своих наушниках. Вот так вот, друзья, вот такие вот. Тепло на улице у нас, действительно, наверное, уже бабье лето. У нас обычно в октябре бабье лето. Аишка тут вся выморалась в шоколадках. Да, Аишка? Что ты там делаешь? Давай теперь попрощаемся. Давай попрощаемся. Нахай. Давай попрощаемся. Все, поцелуйчик воздушный. И пока. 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 Ну все, друзья, вот на такой ноте мы с Аишей попрощаемся с вами на сегодня. Вот так вот. Как-то так у нас.